На краю поселка жил, вдовец отлучился в город. По делам его дочка раз пошла за водой, уронила в колодец ведро. Проходившие мимо солдат-дезертир помогал ей то ведро доставать. Стал расспрашивать про ихнюю семью, да хвалить ее за красоту. Ее братья все ушли далеко завоевывать. Завтрашний день обещали ей звезду в волоса, что с войны в подарок ей привезут. И сказал он ей, солдат-дезертир, что из госпиталя едет домой, что и братьев ее знает давно, и один из них едет следом за ним. Пригласила его девушка домой, усадила его девушка за стол, наливала ему пиво до краев и сама вместе с ним пила. Рано поутру ушел дезертир, даже дверь и ту за собой не закрыл, да через 10 верст встретил патруль, увезли его в трибунал. Старик тогда воротился домой, сам от горя еле-еле живой. Передали ему в городе весть, что убило его сына одного, что и было это уже давно. Уж травой его могила поросла, да и надпись на могильной доске солнцем выжгла и смыла дождем. А второй-то его сын в плену, и не знают, то ли жив, то ли нет. Да ведь солдатам-то нечего есть, ну а пленный он совсем не жилец, рассказал отец дочке печаль про свинцовую на сердце печать, что один-то брат у ей мертвец, а второй-то брат у ей не жилец. Рано утром девку в колодце нашли, начинался завтрашний день, и достали ее всю как есть, лишь запуталась звезда в волосах.